Я приглашаю Андрея Кобылева к микрофону, пожалуйста. И скажите, пожалуйста, почему в шесть раз газ? Давайте начнем тогда, наверное, с того, какие тарифы, наверное, должны были бы быть на самом деле. И почему они стали такими, какими они стали. Газ – это обыкновенный товар, Слава Богу, в этом году мы смогли это доказать, в том числе и нашим коллегам из Газпрома, и снизить его стоимость до 250 долларов примерно при импорте. Примерно такую же цену мы в данный момент платим, импортируя газ из стран Евросоюза. Импортная цена является индикатором того, какая должна быть цена газа. Этого товара у нас не хватает, мы его импортируем, соответственно, цена является справедливой. Что такое тариф? Тариф, который платит конечный потребитель, состоит из многих компонентов. Основной компонент ⁇ это, собственно говоря, сама цена газа. К ней добавляются затраты на его импорт. К ней добавляется транспорт по территории Украины. Там есть два компонента. Это высокое давление, это низкое давление. Добавляются налоги на, собственно говоря, на сам газ. Добавляется НДС. И получается конечный тариф. Если сейчас посмотреть... При тех импортных ценах, которые действуют, по которым мы импортируем газ в данный момент, то справедливый тариф для конечного потребителя на газ составил бы 9600 гривен. Вот это справедливый тариф, который рассчитывается исходя из стоимости газа как товара. По такому же принципу мы все покупаем бензин, потому что это нефть плюс переработка, плюс конечная доставка, плюс заправка, как любой другой товар. И на самом-то деле, если бы повышение тарифов делалось своевременно, если бы эта плавность, которая на самом деле началась с 2005 года еще, я напомню, то есть мы повышаем тарифы 10 лет. Мы самая уникальная страна во всем европейском регионе, включая и постсоветское пространство, в части темпов и подхода к повышению тарифов. Мы всегда боялись эту темы. Нам постоянно все врали. Нам все постоянно занимались популизмом, рассказывая какие-то мифы. И именно благодаря этим мифам и этому популизму мы сейчас оказались там, где мы оказались. Когда мы вынуждены за один-два года исправлять кардинально загнанную в угол ситуацию. Какова цена загоняния ситуацию в угол? Падение внутренней добычи. И когда кто-то здесь будет говорить вам всем, что есть некоторый украинский газ, который стоит дешевле, это неправда. У него есть определенная себестоимость. Это вопрос правительства, какую часть цены из цены газа, который платит потребитель, забрать в виде налогов. В данный момент времени решение было принято тоже экстраординарное. Будет изыматься 70% цены газа, и эти деньги будут направляться на субсидии конечным потребителям. В какой ситуации оказалось правительство, и все мы, собственно говоря, с вами, как жители этой страны, потратив пустую 10 лет, не приведя тарифы к нормальному уровню, мы берем деньги у западных международных организаций у того же МВФ, где есть законный вопрос. Наши потребители все в разных странах, включая Россию, включая Молдову, включая Польшу, платят полную цену газа. Мы понимаем вашу ситуацию. У вас война, у вас кризис, вы себе не можете его позволить. Но начните хотя бы двигаться в направлении повышения цены. И разницу мы будем компенсировать. Покажите реальный срок. Хотя бы три года. Те цифры, которые вы показали, 7108 гривен, это цена, которая будет действовать только летом, когда люди потребляют газ только для приготовления пищи или подогрева воды в некоторых случаях. На самом-то деле львиную долю газа будет по цене 3600 гривен на 200 кубических метров на потребителя, который использует газ комплексно, в том числе для отопления. Этот компромисс является самым минимальным уровнем, на который в переговорном процессе смогли выйти в правительство, МВФ и другие органы. Важным моментом этого процесса повышения тарифов является то, что при этом кардинально меняется механизм субсидий. Он становится гораздо проще. Зачем все это делается? Конечно же, было бы проще выйти на трибуну, где вот все политики, и сказать, дорогие украинцы, мы вас всех очень любим, поэтому тарифы поднимать не будем. Не переживайте, и будем всем дальше продолжать дарить газ по 1299 гривен. То есть чистая цена газа составит 40 долларов или 30 долларов примерно. Что это будет означать для всех нас? Это будет первое, что самые большие потребители газа, богатые люди, будут потреблять огромное количество бесплатной государственной субсидии. Все, у кого есть бассейны, большие дома, они будут потреблять газ по низкой цене, и они такой человек из нашего общего с вами кармана, из государственного бюджета, заберет примерно 300-500 долларов в месяц. Человек, который использует газ только для комфорки, его субсидия, составит максимум, максимум 10 долларов в месяц. Вот это разница. Это первая несправедливость, которая не возникает. Вторая несправедливость. Это база для коррупции. Разные цены на газ – это возможность им манипулировать, которые очень тяжело проконтролировать. Третье. Самое неприятное это падение собственной добычи газа. Если вы посмотрите на баланс газа, часто вот говорят, вот в Украине добывается 20 миллиардов кубов газа утренней добычи. Правда, добывается 20 миллиардов кубов. Но если вы посмотрите, доля государственных компаний, которые продают газ по такой низкой цене, то есть 30-40 долларов, постоянно падает. Доля частных компаний, которые до недавнего времени продавали газ по 400 долларов промышленности, постоянно растет чему это приведет? Это приведет к тому, что в итоге только частные компании будут добывать газ. И задайте вопрос всем, кому это выгодно. Второе. Мы не сможем увеличивать добычу в Украине и будем обязаны увеличивать импорт газа. То есть одной рукой мы считаем целесообразным покупать газ на импорте. Слава Богу, сейчас цена снизилась в 250 долларов, а раньше это было и 300, и 350, и 400 долларов. А другой рукой своему собственному производителю мы считаем нужным платить в 10 раз меньше. Мы его дискриминируем. Мы разрушаем рабочие места. Мы уменьшаем энергетическую безопасность страны. Поэтому, как резюме, те тарифы, которые приняла НХРЕ, являются серьезным и минимальным компромиссом, который удалось достичь. Мы тоже были частью переговорного процесса, и я в нефтегазе не скрываю этого, я агитировал за более высокий рост тарифов. Потому что для тех людей, которым, а таких тоже немало, которым тяжело платить такой тариф, для них размер субсидии роли не играет. Обратившись раз, они получат субсидию на 200 гривен, на 300, на 500 гривен. Деньги на субсидию даст нафтогаз. Обращение будет одно и то же. Но есть огромное количество людей, если посмотрите вокруг на город Киев, на автомобили, на квартиры, на все остальное, которые имеют возможность, могут готовы и должны платить полную рыночную цену. Вот эти люди заплатят эту полную цену, и именно платежи от этих людей будет чистым, позитивным эффектом для бюджета, для государства, для всех нас. А вторым позитивным эффектом, о котором сейчас сложно судить, будет уменьшение объемов потребления газа. Как страна мы потребляем в несколько раз больше газа на душу населения в социальном сегменте, чем даже такие страны, как Польша, например. Мы, к сожалению, не настолько богаты, чтобы себе это позволить. Это надо менять. Понимаю аргументы многих, что давайте мы сначала поставим счетчики, внедрим энергосбережения. Господа, 23 года в этой сфере почти ничего не делалось. К сожалению, у нас нет времени ждать. Нам приходится делать многие вещи параллельно. То же самое, как происходит у нас переговоры с Газпромом. Нам приходится одной рукой открывать реверс, другой рукой договариваться с Газпромом, третьей рукой искать новые возможности по добыче газа. У нас нет времени ждать. И это тоже надо очень четко понимать. И главный аргумент. Мы своим примером в том числе показываем, что расходы государственной компании, расходы тоже газодобычи, расходы нефтегаза можно и нужно контролировать. 70% доходов уйдет в ренту. Остальное, поэтому будет отчет. Мы сделали аудит за 2013 год, за 2012 год, скоро будет и за 2014 год. Все цифры можно смотреть, они доступны, можно посмотреть, куда эти деньги идут, на что они тратятся и зачем они тратятся. Спасибо.